Представьтесь, пожалуйста. Я Плеханова Татьяна Николаевна. Проживаю в Донецк, Куйбышевский район. 27 ноября 2014 года, начало 12 дня, со стороны Песок, больше 20 градов было выпущено на наш поселок Азотный. Это Куйбышевский район. Обстреливает постоянно украинская армия. И люди погибают. В этот день в, наш, в нашу квартиру влетели снаряды. Соседка седьмого, седьмой квартиры погибла. Вот, э, ребенок не добежал до убежища. Два шага. Э, остался ребенок без головы. Больше 15 людей попали в этот день под обстрел. В тяжелом состоянии находятся в больницах в реанимации. У нас больше восьми скорых вывозили людей обстрелянными, окровавленными. Дома разбитые, подъезды, люди погибают. Нас постоянно обстреливает украинская армия. Люди добрые, помогайте нам, спасайте наш мир, наших детей. Мы мирные люди, мы никому ничего не сделали. Я пенсионерка, мой муж тоже пенсионер, мы проработали на производствах. Я пенсионерка 45 лет, мой муж больше 30 лет проработал в шахте, остался без жилья, своим телом защитил внука, который также получили, пострадали. Ребенок уписывается муж, болеет очень часто. Он инвалид третьей группы. Регрессовец 95 -го года, задыхается, живет на трех ингаляторах. В данный момент мы лекарства не получаем с мая месяца. Регресс не получает он больше восьми месяцев. Пенсию не получаем больше восьми месяцев. Нам дают гуманитарку оказывать спасибо людям, ДНРовцам, оболченцам, которые привозят в убежище, которые кормят нас, привозят хлеб. В данный момент я хожу, прошу лекарства. Он в данный момент лежит в больнице. У него заболевание профессиональное. Ребенок также находится под наблюдением у врача после обстрела. Он стал плохо спать и слышать. Мы просим вас защитите мир наш, защитите нас, Украина. Мы тоже украинцы, у меня тоже паспорт украинский. Мы уж тоже украинец, мы живем больше здесь, на Украине. У нас тоже родственники в Украине. Мы украинцы, так как и все мирные люди, за что нас стреляют, мы не поймем. Помогите нам, защитите нас, пожалуйста. Освободите нас от рабства, от убиения. Мы вас очень просим. Остановите войну. Просим вас, милые наши, защитите нас. Спасибо, благодарю вас. Мирных людей, которые нас стоят сейчас, ополченцы, защищают нас, кормят нас и помогают. Мирным людям, людям спасибо, люди добрые. Благодарим вас.